Я рад видеть еще один день. Не все так, как я хочу. У меня нет всего того, что я хочу. Но я благодарен, что я все еще здесь. У меня есть еще одна возможность. Еще один день, чтобы прожить его. Еще один шанс внести свой вклад. Еще один шанс изменить жизнь к лучшему. У тебя всегда есть выбор. Жить и смотреть на то, чего у тебя нет, или смотреть на то, что у тебя есть, и быть благодарным за это. К сожалению, часто мы обращаем больше внимания на свои неудачи и разочарования, или же на неприятные поступки других людей.